Dobre požalovat na эту неделю учения лидерской школы. Если вы хотите двигаться дальше и не успокоиваться там, где Господь привел вас или нас в настоящее время, то нужно тогда двигаться дальше с Богом. Поэтому у нас это учение на этой неделе, чтобы получить большего от Господа, слышать от Него. Я так нуждаюсь, чтобы ты проговорил нам сегодня, не только как лидеры церкви, но и как политикам. Заполни этой сосуды твоей мудрости, густой мудрости твоей. Во имя Иисуса. Аминь. Я должен устраивать это дело, чтобы всем устраивало. Я хочу учить на этой неделе на теме разумение лидера. Разумение или парадигма лидера и его отношение к жизни. Сначала вы должны знать, что такое разумение или парадигма. Я думаю, что члены церкви Слова Веры, они уже знают, что такое разумение. У нас есть целый месяц, который мы называем месяц разумения. Кто из вас скажет, какой этот месяц? Этот месяц. А месяц разумения это какой? Июнь. 6-й месяц. Есть у нас месяц разумения. Окей. Кто вчера был на служении? Помазание. Хорошо. Now, то, что произошло с Моисеем, между первым разом, когда он был у фараона, и то, что уже произошло с ним после пояснения Божьего, после пояснения Бога, разница между первого раза, когда он был у фараона, и второй раз, и остальной раз, называется разумение. Он получил откровение, и это откровение дало уже ему разумение, которое уже определило его дальнейшие действия. Окей. Разумение это не знание. Разумение это не понимание. Это не есть то же самое, как понимание или понять. Разумение глубже, чем просто понять информацию или принять информацию. Разумение это не просто информация. И разумение это не просто знание. Разумение это не просто понять информацию. Это не просто понимание информации или знания. Разумение глубже, чем эти все двух понятия. Разумение – это совокупность того знания, принятое знание, или которое стало, то есть совокупность тех знаний, которые вы приняли, принятое знание, которое стало диктовать и управлять ваши поступки. Это то, что мы называем разумение. Так что ваше разумение определяет ваше отношение к жизни. Важно, чтобы вы это писали. Ваше отношение определяет ваше отношение к жизни. Ваше разумение определяет ваше отношение к жизни. Разумение это не то, что вы поняли. Вы можете понять что-то и все равно не позволить этому пониманию руководить вами. Допустим, кто из вас еще курит в этом зале? Не стесняйтесь. Мы тут искренне перед Богом. Окей. Сестричка, встаньте, пожалуйста. Вы понимаете, что опасно курить и нехорошо курить? Потому что там, в этой пачке сигареты, там пишется, Минздрава предупреждает. Вот эту инструкцию и предупреждение, которое там написано,
по-русски или по-украински, что Минздрава предупреждает, что курение опасно для вашего здоровья. Это сам тест этот. Понятен вам или нет? Понятен всем. Потому что это по-русски написано или по-украински. То есть у нее есть понимание этого, но у нее нет разумения. Она поняла инструкцию, но не поступает соответственно этой инструкции. Значит, это знание для нее еще не стало разумением. Из разумения тогда получается совокупность той информации или того знания, которое проникло в тебе и стало частью твоей ценности, и стало определять и управлять твои поступки. Так что разумение сильнее, чем знание. И разумение сильнее, чем информация. И разумение сильнее, чем учеба. Вот почему многие из нас, мы учили английский и не говорим по-английски. Многие учили иностранные языки французский и не говорят по-французски. Вот почему человек считает, что я христианин, я знаю, что мне не надо это делать, но я все еще это делаю. Я понимаю в голове, но я не пропустил это с моей головы, ниже, я не разработал, я не отрабатывал это в своей системе жизненной пути, чтобы оно пустилось и начали влиять на мой характер и на мои поступки. Когда знание, накопленное знание, начинает влиять, оказывать непосредственно влияние и диктовать ваши поступки в жизни, оно становится, это то, что мы называем разумение. Достаточно понятно, нет? Допустим, я хотел похудеть 2 года тому назад. Я понимал, что надо похудеть. Но не получилось, короче. Вы знаете почему? Я знал, что все то, что нужно делать по бумаге, я не делал. Но год в прошлом году май, я сказал на духовном совете, что я хочу терять, несколько килограмм, я хочу похудеть. Для этого мне уже пришлось начинать перестать вермишель, рис, кушать, после 7 кушать, шоколад вообще перестать, отрезать и так далее. И тогда начинает получаться. То я понимал, что нужно делать это раньше, но оно не стало разумением. Теперь послушайте. То, что управляет вашей жизнью, это не то, что вы знаете. То, что управляет вашей жизнью, это то, что это не то, что вы поняли также. Не то, что вы знаете, управляет вашей жизнью. Не то, что вы поняли, управляет вашей жизнью. А управляет вашей жизнью то, что стало вашим разумением. То, что стало разумением. Поэтому, когда вы читаете Библию, особенно притчи, вы начинаете читать много о разумении, многие вы думали, вы поняли, но вы не поняли. Есть 3 вещи, которые идут вместе. Оно начинается с знанием. Знание, разумение и мудрость. Человек не может быть мудрым, пока он не приобретет разумение. Только люди, у кого есть разумение, поступают благоразумно. Только они становятся мудрыми. Поэтому Иисус сказал, что человек, который строит дом на песке, похож на неблагоразумный, не мудрый. Но он не использовал слово мудрый. Он говорит, что человек также, который также строит свое здание на камне, есть благоразумный. Благоразумный, значит, у него разумение. Поэтому, благодаря тому, что у него разумение, он стал мудрым и поступил мудро. Нету мудрости без разумения. Поэтому на этой неделе хочу говорить вам о разумении.
Now, ja wam daju mnoga još informacji сейчас. I mnoga terminov. I mnoga глубокие мысли. Что вы все принимаете, и вы думаете, что вы все понимаете. Я вам точно говорю, что вы ничего не поняли. Вам надо слышать еще раз. Вот разумение. Вы получаете информацию, и для некоторых из вас становится откровением, а потом для некоторых из вас становится только разумением. То, что она стала откровением, еще не значит, что она станет разумением. Проповедники, сколько у вас уже откровений было, и вы уже отпроповедовали их, и сами уже забили. Не стало разумением. Так что откровение это не разумение. Разумение, поэтому есть только та часть накопленной информации, накопленного знания, полученных откровений, которым вы позволили проникать через вас, внедриться в вашей системе ценностей и поступков, и которые стали диктовать ваши конкретные действия. Поэтому сегодня хочу говорить о вы как лидер, чтобы вы обратили внимание на ваше разумение. Потому что ваше разумение определяет ваши поступки, ваши отношения. Так что сегодня я проповедую на тему разумение и ваши отношения к жизни. Ваше разумение и ваши отношения к жизни. Ваше разумение определяет ваши поступки, определяет ваши отношения к жизни. И если вы лидер, и у вас нет прочных, фундаментальных, здоровых разумений, вы никакой не лидер. Вы можете учить людей, вы можете рассказывать людям, но вы сами обнаружите, что вы не способны жить, как вы рассказываете. Потому что то, что вы рассказываете людям, то, что вы преподносите людям, вы не позволили это прежде стать разумением для вас. Вот поэтому у нас есть то, что называется размышление. Размышление позволяет полученной информации или знания стать разумением для нас. Практика, поступки позволяют полученной информации или знания стать разумением в нас. Ваше отношение к жизни все зависит только от одного. От вашего разумения жизни. От вашего разумения вообще. От накопленных разумений, которые у вас есть. От совокупности того разумения, которое у вас есть. Что информация, которую вы позволяете стать разумением для вас. Вот это определяет все ваши поступки. Особенно как лидер. Вы знаете то, что я обнаружил? Лидер лидирует и ведет не только своими словами или учениями. Лидер ведет не только своими поступками даже. Лидер ведет других не только даже своими примерами. Лидер ведет других своим разумением. Что я имею в виду? Вы имеете определенное разумение, то есть вы живете как-то по определенным ценностям. А, допустим, никто не знает об этом, вы не учили об этом, или вы, окей, лучше говорю по-другому. Лидеры, проповедники, пастыря, бизнесмены, ваши работники или подчиненные, или члены, на самом деле, больше всего практикуют не то, что вы просите им делать, а то, как вы поступаете. Хотя вы даже им не говорили.
Ваше разумение переходит на них. То, что вы даже не говорите вслух, из вашей жизни, из вашего характера, переходит на людей. Почему? Потому что люди принимают, скорее всего, то, что есть у вас как разумение. Они улавливают невидимые, вроде бы, невысказанные поступки и отношения, которые у вас есть в жизни. Это непонятно, не? Понятно? А мы думаем, что мы должны только говорить правильные слова, и люди будут поступать правильно. Не всегда. Поэтому очень важно, поэтому Иисус сказал, что если ты что-то делаешь в тайной комнате, оно станет явным. Что Иисус имеет в виду? Занимайся собой сначала. Работай в тайной комнате, никто не видит. Твои тайные вещи, то, как ты работаешь над собой, то, как ты себя приводишь в порядок, потом наружу будет отражаться на других людей. Твое разумение, тайное, внутреннее, то, что никто не видно, не замешано, это больше всего видно в тебе, среди других. И ты учишь больше этим, чем твои слова, чем твоими словами. Но больше я бы хотел говорить сегодня о отношении. Разумение и отношения. Так что разумение можно также называть для людей, которые грамотные, которые, образованы. Можно сказать, что разумение это твоя парадигма. Твое разумение это твоя парадигма. Это не просто система твоей ценности, но это те ценности и уверования, информации, которые определяют конкретные поступки твои. Поэтому, допустим, когда Притчи, 4 глава, 7 стих. Притчи 4:7, прошу прощения. Стиха по 7 стихи. Окей, первый стих, значит, давайте начнем с первого стиха. Первый стих, 4 глава, первый стих. Вы нашли? Первый стих, 4 глава говорит, слушайте, дети, наставление отца. И внимайте, чтобы научиться чему? Слушай, он говорит, слушайте, дети. Но наставление отца. Оказывается, это еще ничего не говорит. Ты слушаешь информацию, наставление. Это еще ничего не говорит. Но цель этого всего, чтобы что? Чтобы научиться разуму. К чему это должно привести все? Чего разваливается? Не понял. Дети мои, слушайте наставление отца. Окей. Я отец, допустим. Я говорю. Ты слушаешь. Но к чему это все ведет? Чтобы научиться разуму. Что значит научиться разуму? Чтобы это наставление, которое ты слышишь, могло стать системой ценностей, которые определяют твои поступки. Разумение. Так что цель информации это не знание.
Михайлик, запутался. Все нормально, зараз размышляет, да? Крутит это дело. Глубину пошел в глубину. Я просто задумался о чем-то. Цель информации – это незнание. Цель информации, наставление, учение – все это есть что? Разумение. Разум. Разумение. Поэтому он говорит, что дети мои, слушайте наставления, принимай все это делай, чтобы все это могло тебя привести к тому, чтобы научиться разумению. Разуму. Чтобы научиться. Читайте это все. Давайте читаем это первый стих еще раз. Раз, два, три. Поехали. Слушайте, внимайте, все для одной цели. Для какой? Научиться разуму. Получается, что разуму надо научиться. Надо делать его, надо научить, надо всю эту информацию, все цели, чтобы мы могли, чтобы это могло стать цементированным у нас, если вы хотите. Чтобы она могла войти в нас и стать разумением. Поэтому сколько раз ты не послушаешь информацию одну и ту же самую, пока ты не пропустишь и не перевариваешь его, чтобы она стала, примешь его, чтобы научиться разуму. Ты никогда, оно тебе не принесет пользу, ты никогда не будешь поступать согласно этим наставлениям информации. Только когда информация и знание становятся разумением, ты становишься мудрым человеком. Потому что мы думаем, что мудрость, все хотят быть мудрыми, правильно? Big deal. Крутой, хорошо, круто, видите? Все хотят быть мудрыми. И вы знаете, как мы хотим быть мудрыми? Помолись, ложись спать, проснусь, как Соломоном стал. Нет. Мудрость – это не абстрактное понятие. Напишите это себе. Мудрость – это конкретика. Мудрость – это не абстракция. Мудрость – это результат чего-то. Знаете чего? Мудрость – это всего лишь результат разумения. Кто понял это? Я напишу обязательно книгу о мудрости в эти дни. Я вижу, что она нужна. Что-то мало их вообще на рынке. Я вам хочу это доказать. Четвертый стих. Вот, хорошо, давайте читаем по порядку. Второй стих. Научиться, чтобы научиться разуму, так? Второй стих говорит, потому что я преподал вам доброе учение. Но то, что я преподал тебе доброе учение, не значит, что ты научился разуму. Вы поняли, да? Я преподал вам доброе учение. Что значит научиться разуму? И как это доброе учение станет разумом? В этом второй стихе, вторая часть. Не оставляйте заповеди моей. Не оставляйте его. Я преподал вам доброе учение, да ладно. Но я хочу, чтобы ты превратил это учение в разум. Поэтому научитесь разуму. Как? Я преподавал вам доброе учение, но удерживай его. Не оставляй его. Этим самым она станет для тебя разумением. То есть знание приобретенное, пропущенное в себе, переваренное в тебе, удержанное в себе, тебе становится, они начнут диктовать потом твои поступки. Становится твое разумение. Ибо я, третий стих, ибо и я был сын у отца моего, нежно любимый и единственный у матери моей.
7:46. I-on ushil meya. Ushil meya. Na это еще ни о чем не говорит. Ни о чем не говорит. Сколько из нас учили доброго в детстве? Мало того, что нас учили. Меня всегда учили хорошему, когда я был маленьким. Но Вериос поступал по-своему. Она не стала разумением. Так что он об этом и говорит, что я дал вам хорошее учение, я это понял, меня тоже учили вот хорошо. Но потому что я не научился разуму, я просто принимал это, но это мне не помогло. Поэтому он говорит, не соверши мою ошибку. Принимай наставление, принимай учение, внимай отцам, но самое главное, преврати все это и научиться разуму. Научись разуму. Да удержит сердце твое. Вот, как это научиться разуму? 4 стих. И он учил меня и говорил мне. Учил, говорил, но это ничего. Не бесполезно, пока не станет разумение. Как оно станет разумение? Читай дальше 4 стих. Да удержит сердце твое. Слова мои. Разумение. Когда твое сердце удерживает то, что ты был научен. Знание или информацию, которая тебе была преподана. Да удерживает. Научиться разуму. Да удерживает сердце твое, слова мои. Храни заповедь мои и живи. Видите где? Разумение. Да твое сердце удерживает. Хранит. И тогда ты будешь жить. Когда она удерживает, и ты хранишь, этим самым это становится для тебя разумение. И тогда ты будешь жить. Жить. И значит, ты будешь поступать правильно, благоразумно. Значит, ты будешь жить и жить мудрости. Приобретай мудрость. Приобретай мудрость. Приобретай разум. Не забывай этого и не уклоняйся от слов уст моих. Приобретай мудрость. Всякий раз, когда в Библии, особенно в притче, говорится о том, что приобретай мудрость, добавляется тут же приобретай разум. Потому что невозможно приобретение мудрости без разума. Мудрость – это следствие чего-то. Это результат и следствие разума. Разумение. Поэтому мудрость не падает с неба. Мудрость – это совокупность информации полученной, которая стала определять твои поступки. Это разумение. И когда ты начинаешь уже поступать соответственно тому знанию, тому разумению, тому пониманию, убеждениям, парадигме, которые в тебе, твои поступки мы начинаем определять как мудрыми. Мы говорим, что ты мудрый. Так что мудрость – это конкретное действие, результат, конечный результат знания. Или следствие разумения. Wisdom is the end result of knowledge. Wisdom is the volume of knowledge applied. So wisdom then becomes the result of understanding. Because information or knowledge acquired without application is not wisdom. So there is no wisdom just from information. Wisdom has to become, information has to become understanding. When information, knowledge becomes understanding, it dictates your actions. Understanding enables you to act wisely. So, wisdom, therefore, is the product and the child
of understanding. Это для англоговорящих. Кому это помогло? Это по-русски я уже говорю, я забил. That is for English speakers. Did that help anybody who speaks English to understand what I've been talking about? Does that help you? Yeah? Did that help you? Yeah. Did that help you? Yeah. Good. Это помогло им чуть-чуть. Я просто думаю, может быть, сложновато переводчикам все то, что я пытаюсь говорить по-русски, крутить. Может быть, им сложновато как-то перевести это все на английский. И почему я сам пытался перевести это на английском? Потому что я сам не удается читать книгу, даже на английском, где такие четкие объяснения или о мудрости. Я не видел, то есть. И надо это писать ту книгу тоже на английском. То есть, здесь говорится об этом как раз, что сохрани это в сердце. Пускай твое сердце удерживает это. Храни это в твоем сердце, и тогда будешь жить. Так что мы с вами ходим в церковь, мы получаем проповеди, мы слушаем проповеди, и мы думаем, что это уже все то, что нам надо. Но мы выходим из церкви и не можем жить после церкви. Потому что мы выходим на жизнь и на людях домой, мы встречаемся с действительностью, и все разваиваемся. Мы расстраиваемся, как будто мы не были в церкви и не слышали все эти проповеди. Почему? Потому что и полученная информация нами в церкви мы не пропустили и не позволили стать разумением. Только когда она стала безразумением в нас, тогда мы пришли домой, наш бизнес, наш круг, отношения, и потому что она уже стала разумением, мы себе сидели бы. Каким образом она стала безразумением? Мы получили эту информацию, мы сидели, перевернули, перемешали это с возможными вариантами, событиями, которыми мы можем встречаться в жизни. Мы размышляли над этим, мы примеряли это на себя, мы размышляли, мы глотали это, мы переваривали это, мы говорили, что это мои поступки, мы приняли решение после этого. Поэтому оно становится разумением для нас. И когда мы уже встречаемся с действительностью, мы можем благоразумно поступать. Поэтому он говорит, что не просто слушайте учение, не просто принимай слово моего, не просто принимай наставление, не просто внимать учение, но храни это в сердце своем, удерживай это в себе и живи. Только после того, как ты удерживаешь это в себе, ты хранишь в своем сердце, только после этого ты можешь жить. Нет разумного, мудрой жизни без разумения. Итак, твое разумение определяет твою жизнь, твои поступки, отношения к жизни. Четвертый стих очень интересно. Он учил меня, говорил мне, но это все бесполезно, это все ерунда, если ты не будешь хранить. Учил, говорил. Но вся цель, да удержит сердце твое, слова мои, да удержит. Этим самым он говорит, что да это станет разумением для тебя. Не просто слышай, не просто учиться, пускай это станет разумением для тебя. Храни заповедь мои. Пускай оно будет разумением для тебя и живи. Храни и живи. 5 стих. Приобретай мудрость, приобретай разум. Разум приводит к мудрости. Не забывай этого. Что это значит? Разумение. Не забывай. Храни. Помни. И не уклоняйся от слов уст моих. Не оставляй ее. Разумение опять. То, что ты удерживай, не оставляй ее. Вся эта глава разумения вообще. Не оставляй его, удерживай его. Совокупность того приобретенного знания, который остается в тебе, переварено тобой, и начинает определять твои поступки. Поэтому не оставляй ее. И она будет охранять тебя. Видите что? Видите что? Разумение охраняет.
Скажи кому-то, разумение охраняет. Поэтому у нас нет охраны. Люби ее, и она будет оберегать тебя. 7 стих. Главное — мудрость. Но мудрость не падает, как снег с неба, мана. Мудрость — это следствие. Результат разумения. Приобретай мудрость, и всем имением твоим приобретай разум. Видите, он говорит, приобретай мудрость, но разум уже нужно приобретать всем имением. Почему? Потому что разум превыше мудрости. Если ты приобретешь разум, и у тебя будет разумение на месте, ты поступишь благоразумно, станешь мудрым. Это понятно, нет? Но это мое предусловие. Но над моей темой сегодня, о чем я буду говорить. Но моя тема сегодня это какая? Кто напомнит еще? А? Что-то вы разные говорите все. Ваше разумение, твое разумение или парадигма определяет твое отношение к жизни. Или и твое отношение к жизни. То есть разумение и отношение к жизни. Поэтому я еще больше говорит об отношении к жизни. Теперь если я только начал говорить об отношении или реакция, слово отношение тоже можно написать скобка, реакция на жизнь, реакция на жизнь, отношение к жизни, реакция на жизнь. Если я только бы начал говорить об отношении и не предупредить вас, и не рассказывал бы вам, что такое разумение, я бы просто сам бы понял себе, и вы бы ничего не поняли. Поэтому то, что я рассказал раньше, это просто, чтобы ввести вас в курс. То, о чем я буду говорить на всю эту неделю. На всю эту неделю я буду говорить о разумении и отношении к жизни. Сегодня разумение и ваша реакция к жизни. Или отношение к жизни. Завтра, если я не закончу, я могу продолжить. Но если я закончу сегодня, завтра я буду говорить о нашем разумении к переменам. И важность перемена и изменения, чтобы достигать прогресса и успеха. Об этом я буду говорить полностью на это. То есть разумение, отношение, изменение, прогресс, победа и так далее. То есть это вы поступили в высшее учебное заведение на этой неделе. Аспирантуру поступили. Окей. Ваше разумение или парадигма и ваше разумение и отношение к жизни. Знаете, то, как мы воспринимаем жизнь, или наша реакция на жизнь, это результат нашего разумения. Это уже понятно, да? То твое разумение определяет, как ты воспринимаешь жизнь. Now, есть люди, пойдите в метро, вы точно убедитесь в этом. Есть люди, которые постоянно злятся на все. Поэтому, если вы сделаете ошибку, чтобы нажать им на ногу, метро, вы попались конкретно. Разумение их выскочится, короче, наверху. И все такие люди проклинают Украину все время. Все проклинают Верховный Совет. Все Верховный Совет плохой. От одного депутата до другого. Все поголовно плохие.
No, ani nie znał się, wetom dziberkodom swete jest weruszy. Ile jest parę doszny. Na nie proces zle na все плохие, короче. Президент плохой, парламент плохой, страна плохая вообще. Куда я попал? Все это думают. Но это ложь. Это ложь. То, что составляет их так думать и считать, это их же проблема, их парадигма. Некоторые люди собираются уехать в Америку, вообще жить. Или в Западную Европу. Вот там можно жить. А на Украине никогда в жизни. Тут можно только умереть. Приехать, живи там, а сюда приедешь. Но наоборот, здесь говорил, храни его. Приобретай, оставляй себе, храни учение и будешь жить. Жизнь определяет не экономика, а разумение. И будешь жить. Так что твоя реакция, отношение к жизни определяет не экономическое положение этой жизни и не политические критерии этой жизни, а твое личное разумение. Поэтому, когда вы говорите, как бизнесмен, что на Украине нельзя делать бизнес, на Украине нельзя зарабатывать деньги, на Украине нищета, на Украине законы такие, вы маленькие, потому что ваше разумение маленькое. Вы неудачники, потому что вы сначала неудачники в вашем парадигме. Не обижайтесь на меня, бизнесмены. Жалко, что вы попали сюда на этой неделе. Но это факт. Страна слишком живет, но кто-то же выживает. У кого же получается, у кого-то же получается. Вы думаете, что нельзя быть счастливым на Украине, нельзя радоваться на Украине? Если ты не можешь быть счастливым, здесь ты не можешь быть счастливым больше нигде. Твоя реакция на жизнь какая? Твоя реакция на экономику, на стране какая? Твое отношение на жизнь какая? Вот какая она есть, да? Или какое оно есть? Из-за твоего разумения. Она есть такое, благодаря твоему разумению о жизни. Сначала работай над собой. Занимайся тобой. И ты поймешь, если ты приобретешь новое разумение, иное разумение о жизни, что нет, Богом можно жить на Украине, нет, на Украине можно стать миллионером, нет, на Украине я могу жить. На Украине Бог мне проложит путь и дорогу Бог сделает. Но здесь на Украине возвышение не идет от запада или от востока, но оно идет от Господа. Я могу состояться. Это уже другое убеждение. И если это не просто останется убеждение, потому что многие из вас вы это слышали много раз, но это осталось информацией. Но если это не просто останется информацией, если это не просто останется знание, если это войдет в вас, и вы станете одержимым этой мыслью, не только верить в это мысли, потому что многие люди думают, что разумение это то, во что ты веришь. Это неправда. Мы верим в Иисуса, мы верим, что нельзя грешить. Но кто еще знает, что он еще грешит, согрешает. О, я один, номер один. То, что ты веришь, не обозначает, что это уже стало разумение. Но поэтому разумение отличается. Разумение это то, что уже стало часть тебя и уже определяет твои поступки конкретные. Это есть твое разумение. Поэтому если это станет твоим разумением, что я состою здесь, я просто это знаю, то ты начнешь видеть, как состояться. Разумение это превратится в мудрость. Что такое мудрость? Мудрость видеть. Глаза мудрого где? В голове его.
Поэтому у нас проблема в политике нашей, в экономике нашей. Знаете, в чем проблема? Люди не видят пути выхода из кризиса. Почему они не видят? Нет разумения. Почему? Разумение приводит к мудрости. Ибо глаза мудрого мудрый видит. Поэтому, когда мы не знаем, как из тупика выходить, нет разумения. Мы не видим выхода. Нету мудрости, короче. Мудрый видит. Глаза мудрого голове. Некоторые думают, что глаза мудрости это вот, значит, он какой-то от Бога шел, то есть какой-то духовный. Да, выходит из твоего внутренности. Но здесь оно выдается сюда. Ты должен видеть, мудрость видеть. Алло. Наше отношение к жизни определяет, состоимся ли мы в этой жизни или нет. Если мы читаем Евангелие, друзья, особенно письма апостола Павла, у него потрясающее разумение. И он всегда пишет нам, всегда наставляет нас, чтобы мы имели правильное. То есть все это Евангелие написано нам. Во вся эта Библия Бог дал нам, чтобы мы могли иметь его разумение. Вот все для одной цели. Если мы будем видеть жизнь, как он видит. Если мы будем видеть, понимать жизнь, как он понимает. И жить соответственно, то наше отношение к жизни будет всегда успешное, благополучное. Допустим, откройте 2 Тимофею 1, 12 стих. Вы скажете, при чем тут этот стих? А вы поймете скоро. Кто-нибудь нашел, не? 2 Тимофей 1:12. Здесь написано такие слова. По этой причине я страдаю. Страдаю я так, но не стыжусь. Ибо знаю, кого я уверовал. И уверен, что он силен сохранить верное мне на день они. Окей. Вот это местописание конкретный, точный пример. Как разумение определяет отношение к жизни. Апостол Павел здесь находится в заключении, в тюрьме. Он не был преступником, его не поймали, что он ворует. Он делал добро, наоборот. Он помогал людям, он проповедовал Евангелие людям. И из-за того, что он делал это добро, его арестовали за добро. Если бы это был я какое-то время назад, я бы разозлился так. Проклинал бы небо и землю. Что ладно, если бы я был виноват. Но я же делал, я же такой хороший. Он на самом деле был такой хороший. Он был очень хороший. И он хотел спасать людей. И его за это наоборот карили.
ile karale na kazi vale i temnisu hivyo saklushile no samo interest na nini samo interest na kak on reagiruet na ita hivyo tragedy akazi vaisa on ni vidit eta kak tragedy tebia za dobro na kazi vao pasa deliver turmu ageti no adno kak nigavadi kamera adin shelove adino shne kamera hivyo bili hivyo nadnimu zevalis ion ni vidit eta kak nishaste ini vidit eta kak tragedy что это за сила наоборот он это видит как преимущество что это за сила что составляла его увидеть и радоваться еще при этом разумение его о жизни его разумение и он сам дает это объяснение здесь по этой причине и страдаю так но я страдаю даже когда вы страдаете, друзья, и вы имеете правильное разумение, Божье разумение о страдании и Божье разумение о жизни, ваши отношения даже в страдании будет все равно созидательное. В страдании вы еще будете видеть выходы, радость, счастье, благодаря разумению. И он не стеснялся сказать, что он страдает. Он говорит, нормально. Поэтому я страдаю, я знаю, я имею правильное разумение. И поэтому я могу нормально и спокойно принять страдание. Поэтому я страдаю так и не стыжусь, что я в тюрьме. Вы знаете, если посадят кого-то в тюрьме в наше время, это позор вообще-то. Благодаря разумению даже стыда нет от позорного дела. Благодаря разумению Иисуса, он мог претерпеть крест и не постесняться от того, что его обнажили. Он знает, разумение там есть. Что я это делаю для искупления человечества, это разумение, это благо. И это разумение усилило и определило его реакции на унижение. Это разумение определило его отношение к позору, к издевательству. И чтобы он еще мог реагировать нормально. Твое разумение определяет твои отношения. Твое разумение определяет твои реакции в жизни. Поэтому вы лидер бизнеса, вы лидер политики, вы лидер церкви, вы лидер в общественной жизни. У вас каждый день будут такие события неблагополучные. Такие трагедии вокруг вас будут происходить каждый раз. Но хаосы будут случаться каждый раз возле вас и вокруг вас. Ваши подчиненные будут поступать не так, наоборот. То есть будет много как бы трагедий и как бы неустройства, и много вещей, которые... И вы должны реагировать на эти вещи. Каждый день в жизни происходит события, происходят вещи, и вы должны как-то реагировать. Потому что мы живем в обществе, мы должны иметь отношение к обществу. Что определяет или что определит мое отношение это. Потому что всякое мое отношение или твое отношение на любой вещи, всякое отношение твое, мое отношение к жизни, событиям, всякое, заметьте себе, всякое мое отношение к жизни заседает или губит другого. Губит или заседает других. Всякое мое отношение к жизни, событиям, словам, к поступкам, вообще к жизни,
губит или заседает других. И в первую очередь меня. Вы не поняли это? В первую очередь меня. Поэтому мое отношение к жизни важно. Мое отношение к событиям, происходящим вокруг, оно важно. Каждая реакция, каждое мое отношение либо что-то погибает во мне, либо убивает что-то во мне, или заседает что-то во мне. Убивает что-то в других, или заседает что-то в других. Вот поэтому некоторые из вас, вы знаете все, что с некоторыми людьми нельзя побить больше 5 минут. Их реакция убьет что-то у вас точно. Их слова все конкретно вас просто выведет. Или наоборот, есть некоторые люди, от которых не хочется уходить вообще. С кем хочется проводить больше времени, больше. Потому что их жизнь, их отношения, их реакции, они дают жизнь, созидают или уничтожают. Поэтому отношение к жизни и к событиям, отношение важно, реакция важна. Но что определяет всего этого? Разумение человека. Поэтому человек посадил, Павла посадили в тюрьму. И он пишет это письмо Тимофею и его церкви, чтобы они также могли приобрести правильное разумение жизни. Страдание, тюрьмы его, страдание за Христа. Потому что он знает, что если у них будет это правильное разумение, они спокойнее будут реагировать на то, что их гонят. И на все, что происходит с верующими того времени. Разумение их определит их правильное отношение к происходящему. По этой причине и страдаю я так, но не стыжусь, ибо знаю, кого я уверовал. И уверен, что он силен. Уверен, это насколько стало разумение в нем. Он уверен, он знает, он верит. Это стало разумение просто у него. Я уверен, я знаю, что он силен, сохранит время мне надежды. Просто разумение о верности Божьей. Допустим, вот это то, что ему дает за эту силу. Поэтому давайте мы напишем некоторые вещи с вами об отношении и реакции. Отношения, ваши отношения, вернее, намного ваши отношения происходящему. Или ваша реакция на происходящее. Your attitude to an occasion, to an event, your attitude is more important than the fact or than the event that or than whatsoever happened to you. Ваше отношение или ваша реакция на происходящее важнее, чем того факта, что что-то произошло с вами. Чем того события само. Ваше отношение на событие важнее, чем самого события. Потому что если это событие ужасное, это не обязательно значит, что ваше отношение должно быть ужасное. Но если у вас есть правильное разумение, и вы можете реагировать на это ужасное, и найти что-то даже позитивное в этом ужасном. Поэтому оно не убивает вас в это время, оно созидает вас. Поэтому ваши отношения уже становятся сильнее и важнее, чем того факта происходящего.
Или сложновато, не? Ваши отношения важнее, чем того, что происходит вокруг вас. Того факта, который, или случая, события, отношение твое важнее. Поэтому мы должны работать над разумением нашим, чтобы она могла определить правильное отношение наше к любому происходящему событию вокруг нас. Отношение или ваша реакция к жизни, ваше разумение, ваши отношения намного важнее, чем ваше прошлое. Твое отношение или реакция важнее, чем твоего прошлого. Вы знаете почему? Допустим, я никогда не знал своего папы. Когда моя мама имела меня в беременности, мой папа оказался каким-то хулиганом в городе. И начал бить ее, короче. А она из дома царя вообще. И когда царь услышал, что ее дочку бьют, просто направил людей. И ее собрали домой. И я думал, что это он, мой папа, там, в семье. Я не знал моего папа, потому что я родился здесь. Я уже думал, дедушка мой папа, бабушка моя мама, короче, все перекусили. И когда я вырос, мне только было где-то 12 лет, когда я только понял, или 15 лет, что, оказывается, я никогда даже не видел моего папа. Окей. Но вы не представьте себе, я никогда не озлоблен, ни на жизнь. Меня спрашивал, какой фамилии ты хочешь? Папины или мамины? Я говорю, зачем мне папины, когда я его вообще никогда в жизни не видел. Конечно, мамины. Но вы не представляете, что я хочу сказать. Вы не представляете, сколько людей я встречал до сих пор, каждый день. Кто плачет, кто рыдает. Я не состоялся, потому что я не желаю иметь ребенок. Отвержение у меня было еще с матерью, с матерью. Родители не хотели меня, хотели делать аборт, почему моя судьба не состоялась. Масса таких людей в жизни. Даже целая доктрина христианства развивается о том, как избавляться от отверженности. Big deal. Освобождение служения началось оттуда, короче. Недалекость. Я говорю, я никогда не думал, что из-за этого я не должен состояться в жизни. Из-за этого я хуже кого-то. Факт в том, что я есть. Откуда, какая разница, откуда и что, это уже Бог, от Бога уже решает все. Но ладно, что даже если такое есть, что отвержение есть и так далее, это может быть только до креста. Но даже до креста у меня даже ничего там у меня даже не снилось. Все эти половина из этих все доктрины освобождения, это ерунда, это мусор. Нечем делать, нечем заниматься. Настоящие освобождения, некоторые люди приезжают сюда и спрашивают, у вас служение освобождения, наверное, очень сильное в церкви. Я говорю, у нас вообще нет такого понятия. У нас нет такого служения в церкви. Нонсенс. Вы слышали, чтобы Иисус говорил, что у меня служение освобождения? Где он появлялся, там автоматически освобождение происходит. Здесь Бог живет. Это дом Божий. Здесь автоматическое освобождение. Но большинство, я верю в освобождение, наверное, у нас больше на Украине освобожденных наркоманов, алкоголиков и других, чем других, наверное,
церквей. То я верю в это дело. Но не через служение. Построим целый институт по освобождению, знаешь. Это Бог освобождает. Я есть. Я приносителем Бога. Бог появляется без ухода. Все. Не надо уже спорить. Не надо еще школу пройти, чтобы освобождение еще произойти. Многие из этих так называемые наши освобождения отвержены во внутреннее исцеление, значит, должно произойти. Внутреннее исцеление. Лечение прямо, операцию. Душу, значит, лечение души. Или как она называется? Лечение души. Или исцеление души. Бог создал душу, а не опять исцелять его. Исцеление души, big deal. Где они находят такие практики? Я не знаю, какую Библию они читают. Проблема в другом. Разумение. Поэтому найдите эти людей, которые делают исцеление души. Одна из самых контингент каждый день. Кого они освободили на прошлой неделе, это они тоже на очереди сегодня стоят. Надо изменить вот отсюда вот. Второй этаж. Мышление надо изменить, короче. Что я учу? Твое разумение определяет твои отношения. Так что твое отношение важнее твоего прошлого. Это последний пункт, который я сказал. Твое отношение к жизни, к событию. Вот почему я говорю, что мне не волнует мое прошлое. Папа бил маму, когда я был беременный. Но когда она была беременной. Папа бил маму, значит, папа не хотел. Папа выгнал маму или маму ушел от папы. Поэтому, какая мне разница? Слава Богу, что я этого не видел все. Как это может на меня влиять, когда я вообще не в курсе? Мое отношение, мне говорили, папа говорил, мама говорил, родственники говорили. Даже я рос дома, в селе, в деревне. Вы знаете, люди, которые, я делал, допустим, я был хулиганом, и я кого-то что-то бил, и эти люди начинают говорить, вот это байстру, да, то есть, который без отца родился, короче, гуляющий родился. Крапивник. Крапивец. Ну, или популярный бастру называется, да? Да. Бастард, без отцовщины. Вот меня так даже называл. И я вижу, однажды, когда меня так назвали, кто-то услышали соседи и передал бабушке. И бабушка пришла, она меня взяла за руку, пошли туда. Мы пошли к этому человеку. И она устроила такой скандал. Я смотрю на нее, что с ней происходит? Я не понял, зачем она? Бастру, пускай ban. Какая разница? Она меня так назвала. Я такой, это уже его проблема. А бабушка такой устроила такой скандал. Я говорю, что с ней? Зачем она любит так драться? Я не понимаю. Видите, да? Твое отношение важнее твоего прошлого. Отношения важнее события. Женщина, это должно освобождать вас. Поэтому вы плачете у мужа дома постоянно. Лежите у подушки эти самые. Он приходит, вы спрашиваете, что с тобой? Ничего. Ничего. А весь внутри взрывается постоянно. Расстраивается, плачешь постоянно. Не муж себе. Это самое. Отношения важнее события. Отношения важнее прошлого. Вот мое прошлое такое. Я не стесняюсь рассказывать. Но мое отношение решает. Если я буду думать, и я буду верить,
И я буду реагировать, что, со мной так не несправедливо поступили, и жалейте меня. Плачьте со мной. Тогда вы все будете плакать со мной и жалеть. Целые доктрины христианства устроены ради этого. Поэтому есть некоторые, я не назову фамилии, некоторые телевизионные передачи, особенно которые женщины ведут, которые я не могу смотреть. Христианские, проповеди, не могу слышать. Книги я не могу слышать. Ерунда какие-то. Строят целые доктрины на эмоции, как ты чувствуешь. Вот тебя обидели в детстве. Давай теперь будем лечить это 50 лет. Где они такое находят? Я не знаю, откуда они подбирают? Американцы, что хочешь там есть? Причем они становятся бест-спикерами города, страны вообще мира. Лучше бы повели. Да. Бог освободит нас, поможет. Однажды я туда попаду. Я им все это скажу. Они все изменят свои доктрины. Твое отношение. Поэтому Джойс Майер, она стала лучшей проповедницей мира. Знаете почему? Потому что с ней случилась трагедия. Она что рассказывает. Но знаете, почему Бог ее использует? Не потому, что это с ней случилось, а потому, что она смогла выйти из этого, победить это и говорит: нет, я не останусь больше жалеть. Всю ее половину жизни она жалела себя раньше. Но когда дошло до нее однажды, она говорит: я не буду плакать больше, я хочу состояться. Твое отношение важнее события. Твое отношение важнее твое прошлое тоже. Поэтому моя мама родилась меня от проститутки. Ну какая разница? Слава Богу, что ты родился, самое главное. Да. Еще некоторые вещи об отношении. Твои отношения важнее, твое отношение к жизни важнее твоего воспитания. Потому что, вы знаете, все теперь никто уже не виноват. Вы знаете, кто виноват? Воспитание, вы что виноваты. Никто уже не виноват. Знаете, кто виноват? Коммунизм виноват. Ерунда. Почему ты бомжей стал? Вот, знаете, у нас такая страна была. Отношения важнее чего? Воспитание. Почему ты постоянно такой депрессионный ходишь? Наверное, потому что мама так воспитала. Я вообще-то воспиталась без отца, значит. Ну при чем тут это? Да. Твое отношение важнее, чем образование. То есть важнее, чем тот факт, что ты получили образование или не получили образование. Твое отношение важнее, чем твоего отсутствия образования. Если, допустим, у меня нет образования, из-за этого ты говоришь: я уже не могу состояться. Кто тебе сказал? Вот, допустим, некоторые люди приходят ко мне: пастор, я не знаю, почему я не могу быть успешным пастором. Я не могу быть успешным пастором, у меня не получается. Может быть, потому что у меня нет высшего образования. Но при чем тут высшее образование пасторства? Ну, я не понял. Кто-то говорит: вот я не могу, может быть, потому что я библейскую школу не закончил. Я что, закончил?
Yani kakuu bibliski shkolo toje ni za konshi. Поэтому если я буду там сидеть и жалеть себя, что я библейскую школу не закончил, поэтому я не могу быть успешным пастором. Мое отношение важнее образования или отсутствие образования. Даже если я хочу получить образование, если я очень хочу получить, и у меня есть правильное отношение, я пойду получу. Это все важно для нас, как лидеры и руководителей. Потому что если мы это поймем, мы начнем больше уделить внимание нашим отношениям к работникам нашим, друзьям, то мы начнем смотреть внутри себя, как я реагирую на то или иную ситуацию, на людей, на других людей, на их ошибки. Я вам даже скажу, ваши отношения деньгам важнее, чем сами деньги. Они есть или их нет. Некоторые думают, что в Украине нет денег. Или на Украине нельзя выжить на нормальные деньги. Или ничего нельзя делать. Или денег нет. То есть, это проблема не в Украине, даже не денег, а мое отношение к этим деньгам. Ваше отношение даже важнее, чем неудача. Неудачи. Факт неудачи. Допустим, один человек, вы, наверное, помните его, как это, который электричество сделал, Симпсон? Эдисон, допустим, он 999 раз делал эксперимент, чтобы делал лампу. Это лампу, я говорю, да? Лампочку. И у него не получалось. И каждый раз, когда он потерпел неудачу, спрашивал у него, чего ты не сдавался? 1000 раз. Только на 1000 раз получилось. Он говорит, что это были неудачи, серьезные, потому что это же деньги, это же эксперименты, это же он зазывает всех людей, я сейчас буду получиться, и не получалось. А горчины, сука, стыда столько. И он говорил, все попытки неудачные мои были просто для меня уроком, как не нужно делать, как не сработает. Как не сработает. Неудача и отношение к неудаче. Значит, так уже не... Значит, если это первая неудача, первая попытка неудачная, значит, неужели так не надо делать второй раз. Это учеба для меня. Всякая моя неудача, это моя учеба. Чтобы так не делать больше. Значит, я уже должен пробовать по-другому. Он так и пробовал до 1000 раз, пока не получилось. Кто слышал о фамилии Авраама Линкольна? Кто из вас знает, сколько раз у него было попыток на президентство? 12 раз только получилось. 11 раз он пробовал сначала на конгрессмена. Сколько раз на конгрессмена получилось? 10 раз, да? И 5 раз на президентство, да? Или? Да. То есть, представляете себе, 12 раз. А ты получился, это самое, 2 раза не получил, это всего лишь урок, как не нужно делать. Твое отношение. Авраам Линкольн после 12 раз получилось только, а если бы он сдался после 2 раза. Отношение. Он стал самым известным президентом Америки. Конечно, это не значит, что если ты уже 4 раза разводилась, то опять надо 5 раз развестись. Не обязательно это. По этому поводу 12 раз не надо дождаться.
Что? Василий, что ты сказал? Что лучше покаяться, а не пробовать дальше. Это тот же вопрос отношений, между прочим. Твои отношения важнее, чем то, что люди думают или говорят о тебе. Как ты реагируешь, твоя реакция, отношения. Вы знаете, что я еще скажу? Твои отношения важнее успеха твоего. Когда мы начинаем думать, что успех важнее, чем мои отношения, знаете, что происходит? Возгоржусь. И когда я уже горжусь успехом, знаете, что происходит потом? Эта гордость разрушает меня. Поэтому то, что я успешен, это еще не значит, что я должен ходить в голове все. Ну, то это еще не обозначает, что я уже, значит, какой-то недоступный. Не. Мои отношения важнее. Поэтому всегда Библия подчеркивает больше характера, чем дара. Характера, чем помазания. Характера, чем успеха. Отношения, характер важнее, чем самого успеха, сам успех. Наташа, ты не поняла, да? Наташа не поняла. У нас директор библейской музыкальной школы тут не поняла. Это фразу последней, что я сказал. Кто-нибудь понял? Что, как ты понял, пастор Володя? Владимир, Виктор. Давай. Поэтому Библия больше говорит о... Если мы читаем Библию, смотрим поступки мужей Божьих, Библия как подчеркивает, акцентирует на этих поступках. Это характер, это отношение, это действие, чем их успех. Чем помазание, чем успех, чем все эти вещи. И почему? Почему важнее Потому что, характер, чем успех или помазание? Почему? Потому что это строит вообще. Это результаты строит и результаты. Хорошо, давай помоги ему. Почему Бог и Библия везде подчеркивается больше характера, больше отношения, чем сам успех или достижение, или помазание? Почему важнее, получается, отношения, важнее характер человека, чем его достижение Библии? Почему так? Потому что успех это факт, а характер это одно из основных средств достижения этого факта. Молодец. Молодец. Аплодируйте ему. Потому что успех это всего лишь факт. Один факт в жизни, одна остановка большой дороги путешествия. Всего лишь одна остановка. Обстановка, метроный или автобусный. А у тебя ты еще далеко едешь. Поэтому если ты возгодишься, ты доехал до следующей остановки, а ты не доедешь просто до следующей опять, значит. Да, если ты уже приехал, значит ты все, доехал. Ты не доедешь, потому что ты уже приехал заранее. Так что Бог поэтому подчеркивает больше характера, чем самого успеха или достижения. Поэтому это все приводит к тому, что я говорил с самого начала. Твои отношения важнее, чем факта. Важнее факта. Потому что мы все стремимся к успеху, я хотим быть успешными пасторами, я хочу быть большой пастор тысячной церкви. И потому что это стало самоцель, я уже стал пастор тысячной церкви, поэтому теперь я уже стал маленьким королем. Попробуй, подойди ко мне.
Кто ты такой, чтобы меня Сандей назвать? Кто ты такой, чтобы мне на ты вообще-то? Кто ты такой, чтобы вообще со мной приветствоваться? Я серьезный мужик. И Бог начинает говорить: уберись отсюда, дорогой. Наел свое мясо. Запел свою песенку. Все. Отношения важнее успеха. Я ищу для сестер наших, потому что скоро я это уже не смогу говорить в четверг. Как это мне более корректно это выразить. Отношения и характер важнее внешности. Поэтому если ты не двухметровая нога, если у тебя нету двухметровой ноги, это не обозначает, что ты некрасивая. Отношения. И если ты не длинная или невысокая, это не обозначает, что ты хуже кого-то. Потому что мы этого не знаем. Не позволяем миру бить нам голову, просто загонять нас в какие-то, наши девушки, ты не узнаешь их. Они ходят в какие-то это самое, я даже не пойму, где нога, где одежда. Они хотят записать себе, чтобы они вписывались в требования у мира сего. Но это же себе не изменить все равно. Ты не такая, как ты есть, все равно, ты же внутри знаешь. Отношения важнее внешности. Как ты себя воспринимаешь? Как ты сам себя воспринимаешь? Твое отношение к самому себе. Какое отношение ты имеешь к окружающим? Себе, своему телу, твоей фигуре, твоей внешности. Оно важнее, чем то, как другим, чем то, как, люди считают, что ты должен быть. Но все эти доктрины, допустим, почему я похудел? Потому что я хочу сохранить себе сердце здоровое. Это для здоровья хорошо. Но девушки, многие из них худеют не даже не за здоровье, а просто потому что так модно считается. Потому что они хотят писаться как мир. И они загоняют себя в такой угол. И некоторые из них не получится, потому что у них другие кости, у них другие. И они это не учитывают. Они хотят все равно себя бомбить, короче. Но зачем вам? Воспринимайте себя правильно. Свои отношения важнее, чем даже восприятие других. Аминь? Или я обидел кого-то? Также наши отношения, характер важнее дарования наших. Дарование.
твои отношения также важнее твоей позиции. Как ты относишься к этой самой должности. Так что самое главное, за что мы должны смотреть, чтобы быть счастливым. Потому что твое отношение к жизни определяет твое счастье. И твое отношение к жизни, твое отношение к жизни определяет, ты разрушаешь другие или ты создаешь их. И твое отношение определяет, ты создаешь себя или разрушаешь себя. Потому что оно такое важное, нам нужно приобрести Божье разумение, Божье понятие о жизни, чтобы поверить в это, принести это разумение к себе, и это позволит нам иметь правильные всегда отношения, реакции во все случаи жизни. Давайте склоним наши голову перед Богом. Скажем: Господь, помоги нам. Помоги мне. Разумение, твое разумение о жизни определяет твои отношения. Поговорите с Богом о двух вещах: о вашем разумении и о ваших отношениях. Ты не хуже никого, что Бог говорит об этом. Самое главное, что Бог думает об этом, что Бог думает о тебе. Какое твое разумение? Даже если ты загрешил, даже если ты ошибся когда-нибудь, когда-то, или даже ты что-то делал неправильно, Бог сказал: я тебя простил, и уже не важно, кто знал, что ты курил когда-то, или кто знал, что ты кололся когда-то. Все, Бог тебе уже принимает. Вот это разумение, которое у тебя должно быть. Я принят Богом, все, я прощен Богом. Бог меня избрал, Он меня употребляет. Это мое разумение. Какое твое разумение о жизни? Твое разумение определяет твои отношения к жизни, а твои отношения определяет, решает, если ты созидаешь или ты разрушаешь себя и других вокруг себя. Сын мой, внимай словам моим, храни его в сердце твоем. Не уходи от него, чтобы она научила тебе разумению. Бог хочет, чтобы у нас было разумение, не просто информации. Сегодня мы много информации слышали. Сейчас мы много знаний получили. Но станет ли это разумение для тебя? Скажи Богу, чтобы Он помог тебе, чтобы ты мог размышлять над этой информацией, которую мы слышали, над этим словом, которое мы слышали, над этим знанием, которое мы приобрели сегодня, чтобы Бог тебе помог, чтобы она стала разумением твоей жизни. Чтобы в течение дня завтра, до вечера завтра, чтобы мы могли размышлять над этим. Чтобы мы могли думать об этом. Чтобы мы могли жить этим. Чтобы она могла сохраниться и удержаться в нас. Чтобы она могла определять наши поступки. Тогда мы будем поступать благоразумно. Тогда мы будем поступать благоразумно. Наше разумение определит наши поступки. Твое разумение определяет твои поступки. Когда что-то плохое происходит вокруг тебя, какое твое отношение, какие твои поступки, какая твоя реакция? Как ты реагируешь на успех твой? На твою неудачу, на твое прошлое, на твое образование, на твои деньги? Или на отсутствие денег, или на отсутствие образования? На обстоятельства, которые вокруг тебя происходят. Отношения важнее факта. Однако ты не сможешь ничего с тобой поделать. Самим собой ты ничего не поделаешь, если прежде всего ты не примешь разумение Божие. Божье понятие. И когда Божье понятие станет твоим разумением, тогда ты всегда можешь поступать правильно, реагировать правильно и иметь правильные отношения, благоразумные отношения во всем деле.
О шаламахасакатабошанда. Махаламахасакатария. Не примите это слово как очередную проповедь. Живите этим. Размышляйте над этим. Позвольте это стать разумением для вас. Слишком много информации ходит. Но сколько из них становится разумением? Вот наша проблема с вами. Сколько из них становится разумением? Станет ли это разумением для тебя или очередной информацией? О, помоги нам, Господь. Открой твою душу. Сохрани его сюда, пусти его сюда. Переворачивай это дело. Размышляй над этим. О, Иисус. О, Иисус. Разумение и отношения. Разумение и твои реакции на все события. На экономику Украины, на политику Украины, на происходящее в стране. В чем ты веришь, в чем ты убежден? Что Бог думает об этой ситуации? Прими его мнение, прими его слово и переваривай это. Пускай это станет разумением для тебя, и оно станет силой, которая будет тебя побуждать. Ну, то есть поощрять и тебя утверждать по жизни. И ты всегда будешь счастливым. Поэтому я никогда не буду в депрессии больше. У меня не может быть депрессии. Я понял ключ, разумение на месте. Правильное разумение на месте. Божье разумение на месте. Все. Мы не жалуемся на жизнь больше. Мы не плачем на жизнь. Мы не ропщим больше благодаря Божье разумение. И мы всегда знаем, что мы проходим через все. Мы победители во всех ситуациях благодаря разумению. Мы не уходим от лица фараона и говорим: о Господи, зачем ты меня послал вообще по фараону? Нет, мы уходим теперь благодаря разумению, и когда фараон упирается, мы говорим: ха-ха-ха, хорошо, я еще меня увидишь. Мы полны верой, мы полны уверенностью, мы полны убежденностью, что будет так, как нам сказано. Будет, как нам сказано. Слава тебе, Господь. Господь, я молюсь за всех моих братьев и сестер сегодня. За это слово, которое ты дал нам. О, мой Бог, ты чудный, что ты даешь нам такое слово. Помоги нам жить этим, чтобы это стало действительно разумением. Чтобы наше мышление полностью изменилось. И чтобы это формировало нашу парадигму. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: я хочу вам сказать, друзья, да, можно дать Богу славу. Оставайтесь на месте пока.